техники пожарной безопасности камин делается там 1,5 метра, да, или 2 метра, потом еще этот железный какой-то. Какой, нифига себе, 1,5 метра? Блин, нет, Меньше? выкладывается, правильно, выкладывается. А, плитка выкладывается, да, здесь? А, у вас есть, да, уже? Угу. Это прям требование, Саш. Ну, понятно. Это... А что, посмотри сюда. Фотосессия. Ты записывать ненавидишь? Да. В Ютубе вас можете себя потом увидеть. YouTube. Что?